Из официальных источников стало известно, что скончалась народная артистка Алла Пугачева, но после все публикации были удалены, мы не успели даже сделать скрины, зачем и кому нужно было фальсифицировать смерть, сейчас узнаем. Последнее время в отношениях Галкина и Пугачевой были очень большие конфликты и разногласия, пара часто скандалила, иногда дело доходило до рукоприкладств. После очередного скандала Галкин собрал вещи и уехал в отель, дочь он забрал с собой тоже, ссылаясь на то, что Пугачева невменяемой дочери оставаться с ней опасно. Пугачева, не выдержав такой нагрузки на нервы, сорвалась и начала часто употреблять алкоголь, так как организм в таком возрасте ослаблен, ей категорически нельзя было злоупотреблять этим веществом. Но она решила пренебречь всеми запретами врачей и напиться. Получив алкогольное отравление, ее сердце не выдержало и она скончалась. Пугачева целую ночь лежала бездыханно, пока ее не застала горничная, которая вышла утром на смену. Она незамедлительно вызвала полицию и скорую, но уже было поздно, полиция зафиксировала факт смерти. Галкин был осведомлен и незамедлительно приехал, дочери они пока что ничего не сказали. Данная информация не распространяется в СМИ по личной просьбе Галкина, всеми силами и средствами они это скрывают, подкупая журналистов и врачей. Можно ли винить в данной ситуации Галкина, непонятно, ведь неизвестно, по чьей вине произошел скандал. А как вы считаете, виноват ли в этом Галкин? Напишите свое мнение в комментариях. Буквально месяц назад в сеть запустили фейк о смерти Пугачевой, вот эта новость. В сети появилась информация о смерти певицы Аллы Пугачевой. Короткое сообщение было опубликовано в Твиттере. Впрочем, примадонна сразу сама разоблачила этот фейк, опубликовав видео на своей странице в Инстаграм. О том, что Пугачева скончалась, сообщил пользователь с ником Романа. «Сегодня умерла Алла Пугачева. Вечная память», гласит пост. В публикации также есть ссылка на новость о смерти певицы, где говорится, что Алла Борисовна якобы скончалась из-за тромбоза сердечной артерии, либо от передозировки наркотиков. О том, что это дезинформация, можно догадаться по ссылке на видео, встроенной в текст. Ролик с песней Пугачевой и нарезкой с концертов был опубликован с новостью о смерти артистки еще в 2011 году. Однако не все пользователи оказались внимательными, многие поверили в то, что примадонны не стало, и выразили свои соболезнования. Тем временем, сама Алла Борисовна, похоже, не в курсе своей кончины. Пару часов назад она опубликовала в Инстаграм ролик, показав своего сына Гарри. Малыш приготовил для мамы салат из травы, веток и бумаги. О боже! Может, будет не артист, а повар. Дай бог, подписала публикацию Пугачева. Семья Максима Галкина и Аллы Пугачевой покрыта множеством тайн и загадок. Вот какие слухи раньше ходили про эту семью. Напомним, что в последнее время в сети то и дело всплывают слухи о возможном разводе Максима Галкина и Аллы Пугачевой. Обычно сплетни не подтверждены ни единым фактом. Однако нередко поклонники принимают подобную информацию на веру и начинают активные обсуждения звездного семейства. Сколько людей, столько и мнений, а вы как думаете, Галкин с Пугачевой любят друг друга или это все пиар? Часто ходили слухи об их разводе, вот месяц назад что ответила Пугачева на это. Прогуливаясь по осеннему саду, исполнительница записала видео, призванное поставить точку в разговорах о якобы планирующемся разводе с мужем. Пугачева исполнила отрывок из песни «Осенние листья», пишет сайт Кипи.ру. Она заменила одну из строк на трогательное признание супругу. «Счастлив лишь тот, в ком сердце поет, с кем рядом Максимка идет». Понятно, цитирует слова Пугачевой телеканал «Звезда». Подписчики певицы оценили как ее внешний вид и голос, так и нежное послание мужу. Сам он отреагировал на пост смайлами. С момента публикации ролик набрал свыше 814 тысяч просмотров. Как отмечает Федеральное агентство новостей, предположения о расставании звездной пары появились в сети после неоднозначного высказывания Аллы Пугачевой о первом правиле семейного счастья: «Не смотри налево, смотри направо и вперед». Фанаты принялись гадать, означают ли эти слова грядущее расставание артистов. В начале сентября Максим Галкин также опроверг подобные предположения фразой «Не дождетесь, сплетники». Ранее друг семьи и известный музыкальный критик рассказал про отношения Пугачева и Галкина. Музыкальный критик Сергей Соседов раскрыл всю подноготную отношений Аллы Пугачевой и Максима Галкина. Он дал понять, что ни о какой любви и речи не идет. Сергей Соседов считает себя самым преданным мужчиной Аллы Пугачевой.
Музыкальный критик, как никто другой, знает подробности биографии примадонны, а ее песни буквально наизусть. Он стал гостем нового выпуска шоу «Секрет на миллион», посвященного юбилею Аллы Пугачевой. Он признался, что на грандиозный концерт, организованный примадонной в честь своей круглой даты, не пойдет. И дело не только в том, что билеты очень дороги. По мнению Сергея Соседова, новые песни, которые входят в ее репертуар, не подходят артистке по возрасту. Дескать, не солидно. Зашла речь о личной жизни примадонны. Она такой человек, что может разыграть эту любовь. Ведь и в любовь с Филиппом Киркоровым. Примечание редакции. Мало кто верил. И я, кстати, в эту любовь не верил. Это была больше игра, такой деловой союз. Так же, кстати, как и с Галкиным, раскрыл главную тайну отношений примадонны и юмориста Сергей Соседов. По мнению музыкального критика, режиссер Александр Стефанович стал главным пигмалионом Аллы Пугачевой. По его словам, мужчины никогда ей не мешали, наоборот, они ее подпитывали. В рамках передачи Сергей Соседов поздравил Аллу Пугачеву с юбилеем и слезно попросил ее не петь. Музыкальный критик убежден, что в памяти она останется исполнительницей из того времени, а не современности. Также ранее стало известно об изменах Максима Галкина. Удовлетворяет потребности на стороне. Психолог озвучила интимную тайну Галкина и Пугачевой. Уже не первый месяц по сети ходят слухи о разладе в семье Аллы Пугачевой и Максима Галкина. Многие пользователи сходятся во мнениях, что супруги разводятся из-за проблем в интимной жизни. Сексолог и психолог Елена Перелыгина предположила, что секса в отношениях знаменитостей действительно нет. Однако, по ее мнению, это не грозит паре расставанием. Эксперт отметила, что в молодые годы примадонна была горячей женщиной. Однако сейчас, в силу возраста, плотские утехи отошли для нее на дальний план. Галкин же, наоборот, находится в расцвете мужских сил. Я много раз наблюдала за ними на светских раутах, поэтому могу сказать, сексуальной жизни у них просто нет. Общаются они исключительно как родственники, близкие и любящие люди, мама и сын. Впрочем, без интима шоумен не остается. Алла – женщина мудрая. И не думаю, что сильно возражает, если ее молодой муж периодически удовлетворяет свои потребности на стороне, отметила психолог. Елена подчеркнула, что отсутствие сексуальных отношений никак не сказывается на чувствах Максима. Ведь он много лет боготворит свою супругу и искренне любит. Никакого развода у них не будет, заверила эксперт. К слову, 71-летняя Алла Пугачева выглядит гораздо моложе своего возраста. По мнению косметологов, потрясающая внешность певицы – результат колоссальных финансовых вливаний.